Всем хай! Добро пожаловать в мою перлову! Сегодня я вам расскажу за замечательную вещь – карманный костер, который будет очень незаменим в ситуациях, когда вы не можете развести полноценный костер. Когда вы попали в дождь или в мире других обстоятельств у вас не получается это сделать. Выглядит она вот так вот. Это маленькая жестяная баночка, внутри которой приготовлена смесь для хорошего и долгого горения. Она поможет вам разогреть ей еду, вскипятить чай, дай просто согреть руки. Легко открывается. И буквально за считанные минуты может быть приведена в действие. Дальше я покажу, как она изготавливается. А сейчас я покажу, как данный костер изготавливается. Для этого у нас уже расплавленный парафин, подготовлена баночка, картон, уже размеченный по толщине данной баночки. Начинаем его вырезать. После того, как полоса уже отрезана, ее нужно скатать. Размещается она очень легко. Важное условие того, чтобы картон был с коробки. Вот такой вот. Можно еще взять кусочек. Даже слишком много. Аккуратно утрамбовываем его и тоже ставим на подогрев, чтобы лучше пропитывалось. И начинаем потихоньку заливать. Чтобы полностью вся заготовка равномерно пропиталась парафином.
Все. Этот костер очень легко разжечь. Банально зажигалкой. За считанные секунды уже начинается горение. Сейчас мы посмотрим, как оно разгорается. Также я засеку полное время горения данной самоделки. Ну вот, спустя полчаса наш костер уже догорает. Огонь был очень хороший. Хватит для любых нужд. Так что всем спасибо за внимание. Надеюсь на новых подписчиков. Также забыл добавить за то, что баночка для этого костра — это баночка от крема для обуви. Так что всем спасибо. Всем до новых встреч. Будет еще много всего интересного.